Всем привет! С вами Настя и как бы сказать это срочное видео, потому что э, это видео не про что. Я хочу вас спросить. Итак, как вы знаете в том ролике я вам про это говорила, но кто не знает я вам расскажу. Итак, у меня э, удалился русский и украинский язык, но английский остался. Да. Э, но как вы знаете я не очень знаю английский. Так что писать на английском я не могу просто. Меня это не спасает. Итак, кто знает программку, там где можно разные языки на клавиатуре, там русский, украинский, как я сказала, то пишите, пожалуйста, в комментарии. Итак, я загрузила программу Model что это такое? Это вторая версия, вроде бы, да оно реально помогает, но там все полностью по-английскому. Я не знаю, как там разобраться, кто знает программки или как пользоваться этой программкой мода Локола, то, пожалуйста, подскажите и напишите еще раз в комментарии, прошу вас. Ну а когда у меня появится наконец-то русский язык, я буду подписывать свои видео. Я думаю, вы поняли yeah. меня. Еще один последний вопрос. Я вас не, не замучила. Если нет, то слушайте. Э, какие челленджи нам еще э, как бы снять с Алиной? Я думаю, вы все знаете Алину по моим челленджам. Э, кто не знает, это моя подружка. Да. Ну, и скажите, с кем я могу еще э, снять челлендж? Ну, я думаю, если вы видели челлендж с... Э, так, я думаю... С жвачками вроде бы. Мы показывали нашего оператора, тогда была Полина. Можем снять челлендж, снять. Эм, даже была недавно челлендж, вышел кислинки, 5 кислинок в рот. Простите, у меня третья часть почему-то не записалась, я не знаю. Я его выкладывала, она была, но она удалилась ютуба. Оно так бывает, да. Не знаю... Кто хочет, чтобы я выложила третью часть, то говорите в комментарии, я обязательно выложу. Но сейчас не об этом. И да, рассказываем. Была в челлендже кислинки, да. недавно вышел сразу повторяю. Мы показывали там Полина была, да. И Диана. Она кушала одну кислинку. Это не так уж и ядрёно было, не ей это была ядрёно. Ну да, естественно, про это. Ну и говорите в комментарии. Но батл челлендж мы не будем выполнять, так как даже не знаю, я не, честно не хочу. Вроде бы мы будем, если вы захотите, летом, но летом аж три месяца я тоже буду снимать влоги, самое больше буду снимать. Там у нас новая рубрика будет, другое, потом не буду рассказывать. Итак, и снимать я буду без Алины, без Полины, без Дианы и без того, кого вы видели. Буду снимать с одной, э, как бы сказать, девочкой Викой. Э, потом познакомитесь, я вам познакомлю с ней. И можете, конечно, мне сказать свои идеи про, по играм, которые мы можем провести. Конечно же, давно я не плыла, простите. Времени, естественно, вообще нету это делать. И, как бы, можете написать, что мне сделать из резинок. Но, как бы, делать, если вы предложите, буду делать на ракатке, Так резинок у меня осталось вообще дефицит, мало. Ну, конечно же, это видео посвящено к нашей программке, к нашим программкам, которые вы мне... Предложите, пожалуйста, я вас спрошу. Иначе видео будет выходить без названия. Угу. И искала я в интернете много чего. Я даже не могу найти ничего нормального. Все предлагают, конечно же, искать в, этом, в этой предложении. Мне очень интересно про вас. И напишите в комментарии, есть ли у вас сестра, брат там что вот то еще. Ну и расскажите о себе. Мне будет очень интересно читать, так как мне сейчас очень скучно, нечего делать. Хочется снимать, но не знаю про что. Да. Ну и на этом все. Ставьте лайки. Даже не можете под этим видео не ставить лайки, а ставить, конечно же, на другие. Это просто была маленькая просьба э, о программке. Да. Ну и ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пожалуйста. И всем пока. До новых встреч.